Всем привет, ребят! Зашел я сегодня на канал Souls Music, глянуть, какие вообще есть там как бы песни новые вышли, да? И что меня сегодня заинтересовало, то мы сегодня глянем. Это Джамик, у него вышел клип «Молили небеса», потом «Твой воздух, родные глаза», 1 ноября вчера вышел, и «Adeline, Dead Inside». Интересно, кто это, будем с ними знакомиться сегодня. Ну как, Джамика мы слушали с Пусси Киллером. Так что давайте сначала Джамика глянем. Потом уже начнем. Так что оставляйте свои комментарии. Обязательно оставляйте свои комментарии. И поставьте лайк, пожалуйста. Что, как дурачок говорю, ну ладно, чё ж делать. Джамик. Альбом надо глянуть, семья или бизнес. Давайте, если будет 25 лайков будет. Глянем альбом «Семья или бизнес», окей? Не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали больше. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Мы ведь не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали больше. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Лерентяпки, бонжоу, тезов. Чузу равнины, жу самых основ. Джамы, клинит, это дичины, ваны изгорят. Это мой саунд опять звезд. Начиналось все желание. Дальше мне не добывало веры. Позже покинул стремя универа. На короткие ноги дошел до секунды мира. Там мои рубашки, сзади мой друг Валера. Осталось две минуты, счастливая концовка. Но без хэппи-энда. Разговоры все по факту. Заиграла музыка, но без бэнда. Поначалу творчество, а дальше по контакту. Я пришел с нами без букета Белгрот. Ты мне утверждаешь или задаешь вопрос? Это Джамик, да? Я просто уже... Не помню, как он выглядит. От души за интерес, как я, как рос, но ты не узнаешь меня. Адьос. Мы ведь не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали проще. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Мы ведь не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали проще. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Молили небеса, искали свое место. С прожженными руками кто-то убегал с ареста. Кидала на отбойник, наносила прямо яму. Как я оказался тут, я не знаю, кому ответить будет. Кучу ваших слов не по совести. Я на все готов, чтоб взорвать свой стиль. Хочешь пойти гадски, кстати, со мной выпустишь. Только повернешься, а я уже на финише. Мы ведь не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали проще. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Мы ведь не хотели, но мы заморали кроссы. Занесло в обочину, все побежали в росы. Молили небеса, чтобы путь не стали проще. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Верили в чудеса, но нам не хватало мощи. Джамик, семья или бизнес? Очень, на самом деле, офигенный трек, такой вайбовый, да? Это, наверное, с этого, да, альбома? «Семья или бизнес»? Он месяц назад уже, да, вышел? «Молили небеса». Да, с этого альбома получается «Семья или бизнес». Но если будет 25 лайков, то обязательно глянем, а так, ребят. Вы там просите, два человека просят альбом, а он сколько тут? 12 песен вышел. Ну, в принципе, не знаю, может, я запишу. Ну я посмотрю, как бы, на ваше, как бы, желание, как бы, если будет много комментариев, лайков, то, конечно, глянем. Так, «Твой воздух, родные глаза», этих ребят я не знаю, один это человек или объединение, поэтому будем знакомиться с ними. «Твой воздух». Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь, забываю тебя, никто не в силах помочь, и если ты уйдешь из памяти моей навсегда, никогда не позабуду те родные глаза. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Я забываю тебя, никто не в силах помочь. И если ты уйдешь из памяти моей навсегда, я никогда не позабуду те родные глаза. Я вспоминаю.
вижу, то ты там, когда глаза в никуда. И каждый день лишь выгорание, но в душе пустота. Осталось и не уходит, но начинать тебя с нуля, мой мозг уже не вовсе. Я не вывожу, ты просто пойми, сколько скажешь еще слов, чтобы понять, что не по пути. Нам с тобой уже давно, ведь мы живем с тобой в тонах. Черно-белое кино закроется, наша любовь запылившимся полотном. Я не вывожу, ты просто пойми, сколько скажешь еще слов, чтобы понять, что не по пути. Нам с тобой уже давно, ведь мы живем с тобой в тонах. Черно-белое кино закроется, наша любовь запылившимся полотном. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Я забываю тебя, никто не в силах помочь. И если ты уйдешь из памяти моей навсегда, я никогда не позабуду те родные глаза. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Я забываю тебя, никто не в силах помочь. И если ты уйдешь из памяти моей навсегда, я никогда не позабуду. Давно погасло в наших самых сердцах. Я то тепло давно погасло, не вернуть нам назад. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Забываю тебя, никто не в силах помочь. Если ты уйдешь из памяти моей навсегда, я никогда не позабуду те родные глаза. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Я забываю тебя, никто не в силах помочь. Уйдешь из памяти моей навсегда. Я никогда не позабуду те родные глаза. Я вспоминаю тебя, когда приходит лишь ночь. Я забываю тебя, никто не в силах помочь. И если ты уйдешь из памяти моей навсегда, я никогда не позабуду те родные глаза. Один исполнитель, да, получается? Очень классная, очень мелодичная песня, искренняя такая, душевная, голос у нее приятный, и, блин, то есть это о девушке, да, поет, типа, что если она уйдет, я не забуду ее родные глаза, да, ну, такая любовная, конечно, такая штука, не очень приятная, да, ну, как, ну, приятная, но расставание, это, конечно, прям, вообще фигово, ребят, поэтому, выбирайте своих, как бы, пассий, так сказать, осознанно. Пассий, ой, сказал, конечно. Так, давайте глянем Adeline Dead Inside. Тоже не знаю, кто это, будем знакомиться. Dead Inside. Ну, Dead Inside, я знаю, кто это. Прикольно.
Хорошая песня. Да, это один месяц назад. 576 тысяч просмотров, нифига себе. Обязательно, если есть фанаты этого исполнителя, обязательно оставляйте свои комментарии, какие еще его песни глянуть. Мне будет интересно почитать и, конечно же, послушаем. Офигенная, ну, приятная музыка, да, на самом деле. Пишите свои комментарии, обязательно глянем. Ну, приятный исполнитель, приятный, на самом деле. Это все такое, как бы... Фотки анимешные такие. No love, no love. Можете глянем, кстати, no love потом еще. Пишите свои комментарии, ребят. Сегодня все песни мне вкатили, на самом деле. Всем 10 из 10 ставлю. Очень порадовали, на самом деле. Энергию дали определенную. А я дал эту энергию, наверное, вам, да? Ну ладно, шучу, кого я обманываю, кому я нафиг сдался. В общем, и подписывайтесь на канал, и лайки обязательно ставьте. Не забывайте. 25 лайков, слушаем Джамика, семья или бизнес. Всем удачи, всем пока.